Приветствую вас, дорогие мои зрители! На моем канале вы можете найти очень много полезных советов народной медицины для восстановления здоровья. Вы слышите, что голос у меня подсевший, и я хочу сегодня поделиться с вами практически первым способом избавления или облегчения при сухом сильном кашле. Обязательно должна быть консультация врача, сопровождение должно быть врача, потому что это достаточно серьезный и опасный синдром. Особенно это если касается людей старшего возраста и детского возраста. Сухой кашель, он настолько мучительный, что он сам по себе приносит очень большие страдания больному человеку. Конечно же, вы принимаете медикаментозные препараты, но народная медицина всегда сопровождала нас и наших предков, да, в такие сложные моменты. Я действительно тоже перенесла такую проблему. Кашель был сухой, сильный. Лекарственные препараты, сиропы не то что не давали никакого результата, но я живу достаточно далеко от города. Не всегда можно как бы их приобрести в определенный нужный момент. И плюс еще бывает ваша философия, что или у вас аллергия на препараты, и вы хотите пользоваться натуральными ингредиентами. И что помогло, чем я спасала себя в такие тяжелые минуты, часы, дни, которые соединялись в цепочку недель. И вот уже сколько времени голос еще не восстановился, потому что он просто надорванный, а в любом случае уже кашлевого рефлекса нет. Первое, что я вам рекомендую, это, конечно же, мы используем обычный овес. Но мне негде взять овса. Я вам рецепт расскажу, что овес берется 100 грамм на 1 литр воды, неочищенный овес, хорошо промывается, заливается литром воды и варится на медленном огне где-то 10-15 минут, потом укутывается, остывает, и мы пьем в теплом виде в неограниченном количестве. Но нет у нас овса. Что же делать? А у нас под рукой всегда есть геркулес. Но геркулес нужно брать крупнозерновой. И я вам хочу сказать, что результат просто потрясающий, буквально уже в первые часы. Здесь берется крупнозернового. Беру на 300 грамм воды, где-то 3 столовые ложки. То есть на 100 грамм 1 столовая ложка геркулеса. Провариваю где-то 2 минуты, не больше. Потом оно минутка-две еще стоит, и очень быстро процеживаю через дуршлаг. Получается такое овсяное молочко или овсяный кисель. И вот вы можете пить в течение дня в неограниченном количестве. Очень хорошо обволакивает, смягчает, дает поддержку печени, если у вас есть еще медикаментозное какое-то лечение, очищает организм. И очень важно, что в период тяжелой болезни очень часто мы не хотим и мы не можем кушать. И вот как раз овсяный кисель или молоко, как хотите его называйте, дает и калории, и сохраняет и кишечник, и желудочно-кишечный тракт. И самое главное, обволакивая ваши дыхательные пути, ну вот по пищеводу, согревает и очень хорошо снимает сильный такой лающий, рвущий кашель. Это действительно проверенное мной средство в самом недалеком прошлом. И это первое, что мне помогло. Поэтому, дорогие мои друзья, именно овсяный кисель или овсяное молочко вы можете использовать, самое главное, в неограниченном количестве. Вы поддерживаете свой организм. Плюс очень хорошо для детей и людей, которые действительно находятся в очень сложном состоянии. Поэтому, пожалуйста, используйте мои советы, просматривайте другие видео, не пропускайте стримы, будьте здоровы, но не забывайте, консультация врача обязательно.